Привет! Ты любишь фокусы? Я обожаю их. Хочу тебе показать один из них. Я буду прятать мячик под каким-нибудь стаканчиком. Твоя задача отгадать, где он находится. И, конечно, без волшебства не обойтись. Хорошо? Поехали! Так, сначала прячу мячик. Запомни. Покажи, где мячик. Тут? Нет. Тут? Нет. Тут? Да, тут. Сейчас мы будем произносить заклинание. Повторяй за мной, и будет происходить чудо. Угу. Слушай внимательно. Па-ба. Па. Теперь вместе. Па-ба. Па. А теперь ты. А теперь проверяем мячик. Тут? Нет. Тут? Нет. Тут? Нет. Пусто. Ну-ка, давай еще волшебные слова, а то мне страшно. Готовы? Да, та, да. Повторяй вместе. Да, та, да. Получается? И теперь ты громко. Так. Пусто. Пусто. Мячик! Нашли! Еще раз спрячем? Хорошо. Так. Кручу, верчу, кручу, верчу. Оп. Кручу, верчу. Спрятался. Волшебные слова. Ка, га. Ка. Вместе. Ка, га, ка. Ка. Отлично. Так. Нет. Нет. Опять. Ну-ка, давай вместе. Ка, га, ка. Пусто. Мячик. Вот он спрятался. Последний раз играем. Хорошо? Отлично. Следи за мячиком. Так, так, так. Угу. Так, так, так. Хоп. Все. Мячик спрятался. Нам нужно волшебное заклинание. Хорошо? Слушай, слушай, очень внимательно. Са, за, са. Теперь вместе. Подставляй ручку. Са, за, са. Теперь ты. Отлично. Нету. Нет. Нет. Опять пропал. Вот это да. Ну-ка, давай постучим. Может, он там где-то застрял. Оп! Появился! Ура! Получилось! Тебе понравилось играть? Мне очень. Приходи еще, я буду рада видеть тебя снова и буду показывать еще интересные игры.